Всем привет! Рад приветствовать вас на канале Ремонт цифровой техники. Сегодня с вами Богдан. Давненько у нас что-то не было выпусков. Все заработался, работы куча. Вагон и маленькая тележка. Ну вот, пришел ко мне Lenovo P780. Очередной многострадальный телефончик Lenovo P780. Ну, сейчас не включается он. Заказчик мне сказал, что где-то куда-то носил, как всегда. Но сделать там ничего так и не смогли. Сейчас будем с нуля разбираться, что да как. Чувствую, надо будет со старта его вскрывать уже, смотреть. Давайте приступим к разборочке. Да, ребятки, разобрал я вот телефончик, даже еще батарейку не отсоединил. Вот в таком вот состоянии крышка, не застегнута тут нормально, в паз не вставлена. Что самое интересное, нет Wi-Fi антенки. Вообще ребята не удосужились ее поставить назад после ремонта. Коннектор тут паянный, перепаянный, отломан. Вот коннектор тачскрина, распаянный вот коннектор наушников. Вот что тут дальше смотрим. Оторванный зверски. Вот экранчик защитный. Ну, сейчас будем смотреть еще, что творится у нас с обратной стороны платы. Будем тоже смотреть на грехи предыдущих ремонтников. Сейчас буду разбирать и покажу вам обязательно. Итак, разобрал я телефончик. Ну, с этой стороны вроде более-менее все нормально. Ничего не паяно. Но компьютером, программа Infinity, аппарат не видится никак. Что могу сказать? Скорее всего, начнем опять же таки с рыбола процессора нашего МТК 6589. Ну, а дальше будем смотреть по обстановке. Посмотрим, что поменяется. И будем делать какие-то выводы. Что-то решать дальше. Сейчас подготовлю все для демонтажа проца. Будем снимать проц и рыболить. Надеяться на успех. Итак, ребятушки, что-то обленился я. Лень было катать мне процессор. Дай, думаю, взгляну, что там делается под нашим контроллером питания. Вот. Поднимаю контроллер питания. Два пятачка на контроллере просто оборваны. То есть восстановлению не подлежит. Вот где это я делал старый контроллер. Вот тут вот старый контроллер питания наш. Просто поднял, посмотрел. Оборваны лапы тут в уголку. Ну, камера не позволит, но не просто оборваны. То есть менять их, только менять остается контроллер питания. И поменял контроллер. Ради интереса подбросил к компьютеру. И стал видеться наш аппарат компьютером. То есть прелодер Olive. И показала флешку. Сейчас попробую собрать в кучу его. Подключить дисплей. И посмотреть, что покажет. Будет включаться, висеть на заставке, что там будет дальше. Ну, давайте собирать аппарат. Итак, подключила зарядочку. Что мы видим, ребятки? Сейчас. Вот такая вот непонятная тарабарщина. Вроде как что. Давайте пробовать включать аппарат. Вот зажимаем Power Key наш. Вот, появилась вот такая заставочка Mi. Непонятная какая-то прошивка. Давайте подождем, посмотрим. Вот оно. Что-то тут висит. И, по-моему, как просто ребутится. Давайте я сейчас попробую зашить его в последней версии 4.4.2. Посмотрим, что поменяется. Потому что больше вариантов, как шить, я на данном этапе просто не вижу. Видите, ребут. Надо посмотреть, будет ли шиться аппарат и как он после прошивки будет себя вести. Давайте шить. Вот и все, ребятки. Прошла нормально наша прошивочка. Вот телефончик заряжается. Вот так вот включается он. Ну, сейчас давайте подождем, поспим, пока загрузится. Ждем. Итак, ребятки, все, загрузился наш телефончик. Есть наши сеточки. Вот, что первая, что вторая. Ну вот, первый запуск аппаратика.
Давайте понажимаем, что оно там хочет. Согласимся с лицензией. Все как положено у нас. Готово. Все. Аппарат функционирует. Вот таким вот нехитрым способом, а именно заменой контроллера питания, мы и воскресили данный аппарат. Ну, не знаю, почему не могли поменять контроллер питания в предыдущем месте. И зачем повырывали те все краны, зачем не вставили Wi-Fi антенку, непонятно. Ну, вот как-то так. Сегодня вышел такой интересный маленький ремонтик. Моему заказчику приветик. Проверю ваш телефончик, буду отправлять вам. Будете пользоваться и радоваться рабочему аппарату. На этом у меня все. С вами был Богдан. Впереди много интересных видео, обзоров, ремонтов. Всем, кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. До скорых видео, до скорых встреч. Пока.